Принял. 27 июня в 12.40 в дежурную часть Основянского отдела полиции поступило сообщение о том, что в одной из квартир района обнаружено тело девушки без признаков жизни. При выезде на место происшествия было установлено, что в квартире находится тело 22-летней девушки, которая родом из Донецкой области. В Харькове девушка училась в одном из колледжей. Тело было обнаружено владельцем квартиры, которую девушка арендовала, после того, как она перестала выходить на связь с родственниками. По результатам экспертиз, смерть девушки наступила в результате механической асфиксии. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по горячим следам сотрудники Астанянского отдела полиции совместно с сотрудниками управления уголовного розыска был задержан 20-летний житель Харькова которая обоснованно подозревается в совершенном преступлении. Как пояснил задержанный, он пришел к своей знакомой с целью занять деньги, на что получил отказ. После чего он разозлился и стал душить ее кабелем USB. После того, как девушка перестала подавать признаки жизни, снял с нее золотые украшения и покинул место преступления. В этот же день сдал золотые украшения в ломбард и выехал за пределы города Харькова. По данному факту открыто уголовное производство по части 2 пункта статьи 115 умышленного убийства с корыстных мотивов и части 4 статьи 187 Уголовного кодекса Украины, за которое предусмотрено наказание до 15 лет лишения свободы. Подозреваемому избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.